Господа, очередной лайфхак от нашего силиконового воска Супротек Апрахим и, собственно, от нас лично. Это то, что мы проверили на своих машинах. Оно, как и любая другая силиконовая смазка, отлично устраняет сверчки. То есть, если где-то у вас там скрипит стык пластика и кожи, пластик-пластик, пластик-металл, пшикаете и, соответственно, скрип проходит. Казалось бы, да, чем это отличается от любого другого силикона, которого вы можете купить в любом магазине нашей страны, если не нашли вот это? А тем, что когда вы пшикаете нашим силиконовым воском, не остается жирных пятен. Пластмасса, кожа, металл, даже стекло. На стекле вот немножечко пятна остаются, но они легко вытираются. И опять же, это не фатально, вы не размажете это по всему лобашу. После применения нашего силиконового воска вам не нужно пытаться потом оттереть его от всех остальных деталей, на которые он не должен был попадать. Просто пшикаете необходимые вещи, ждете минутку и смотрите, что происходит. Все высыхает, ни к чему потом не прилипает пыль, и все становится тихим. Силиконовый воск Супротек Апрахим.